Так, ребята, всем привет! Сегодня у нас 1 мая. Вот, все, кстати, как раньше было у нас, типа с первомайскими. Кинул троечку, ребята. Ветер очень сильный, опять как вчера, очень сильный. Но я уже всех не погнал голубей, потому что тех придавливает. А вот погнал чисто Володя Любар, чисто вот твоих погнал, вот троечку. Вот здесь получается серый голубь, крымачок и рыжая, это голубочка белохвостая. Вот, чтобы те их не подсаживали. И вот смотри, вот ветерок, да, но держит ветер. Вот молодцы, отлично. Ветер держит, хорошо. Остальных пока не кидаю, подожду. Но рыжая всегда, вот видишь, вот рыжая, она всегда чуть-чуть в сторонке старается держаться. Но чтобы вы понимали, ребята, ветер, то есть очень сильный для голубей. Голубое небо, плохо ловить их. Плохо. Других не кидаю, потому что других дальше скинет, и они потом мешают им. Эти нормально, он держится, он подзадирается, вот пошли. Вот ближе к голубятне подлетают и начинают он выше. Вот. Они хорошо держат ветер, вот эти голуби. Классно. Поэтому пока тех не кидаю. Но вот уже в клетке стоят они у меня, я их кину. Сейчас чуть дальше кину, а тех остальных выгоню потом. Из голубят не так просто погоню. Молодцы. Стоять потерял. Рыжая, видишь, все время, все равно, я же говорю, она старается отдельно держаться. Все равно в сторонке. Вот. Бам. Вот она в сторонке. Отходит. Рыжая мне нравится, очень хорошая голубка вообще, обалденная. Да вообще и крымак, и это, ну вот на фоне просто этих голубей, то рыжая вот мне больше всех сейчас нравится. Ну крымачок, скажем, почти на уровне с ней. Но все равно, а вот она поболее красавица. Вот они уже здесь, вот они выгребли, смотрите, ребята, вот они выгребли. И уже возле голубятни. Вот. Какой не есть большой ветер, вот, они, видите, здесь. А киня сейчас других, те потянут их назад. Те будут сдавать и потянут их назад. Они возле голубятни. Молодцы. Так, кину парочку еще. Не успел я кинуть, они подошли вот над голубятней стали. Вот, сейчас прям над голубятней стоят. Голову вверх вот задираю. Сейчас, где они? Вот они. Шея болит. И пошли задираться, ребята, вверх. Вон. И пошли в гору. Вот. Я думаю, может и кидать не надо других. Так. Кинул, ребята, еще вот тройку. Сильный ветер, конечно. Очень сильный ветер. Вот крымак давит. Это крымак вот чужак. То есть я говорил, что я его хоть трохи разгонял его. Это я так его держу, чтобы ребята будут тренировать. Где он? Буду тренировать с ним молодежь. Так, а те два на голубом небе не... Ага, вот поймал что-то. Ну, задирается в гору. Это красная, Володя, твоя. Вон она. Пошли они в гору. Пошли, голуби. Пошли сегодня.
все равно как-то что-то их или шугает, или что, не могу понять. Или что-то их шугает, или что, не могу понять. Так, погнал остальных. Вот, кинул. Но здесь больше ветер, ребята, и каховка. Вот, по каховке. Вот. Но ветер сильный, конечно, очень сильный. Но я люблю вгонять в такой ветер. Пусть набивают крыло, выгребают, идут домой. Я люблю гонять в такой ветер. О, потрошки еще, смотри, поднимает, их поднимает. Сегодня ветер более подъемный, чем вчера. Вчера вообще давил сильно. А сегодня, смотрю, нет, подзадирается, смотри. Еле поймал, ребята, голубей на голубом небе. Очень тяжело увидеть. Они то подойдут, то оттянутся, подойдут, то оттянутся. Короче, как-то так. Вот сейчас подходит и начинает еще больше и больше задираться. Да, сегодня подъемный ветер. Вчера их давило, вообще очень сильно давило. Ух, пошли, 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 пошли. Пошли, пошли в гору. Угу. Да. Голубое небо и опасно. В таком небе опасно. Потолка нету, ребята. А голуби, смотрю, хорошо накатывают. А голуби хорошо накатывают. Угу. Ух, аж сдувает с крыши меня. Задул ветер, а? Аж сдувает. Но пока держу в камере их, вот, потому что если уберу, то потеряю. О, потерял. Вот, ребята, первая троечка подходит, таких подсдуло. Да, вот, ветер сильный очень. Упирались, вот первые два, и там сзади еще один. А он подходит еще, третий. Упираются. Упираются и идут. Вон они. Это пояс, и, по-моему, сплошной. Идут домой, лезут, лезут, лезут. Отлично. И если это черный, так, наверное, это черный кабальерин. И начинают к дому подходят и начинают набирать. Хорош уже, садитесь. И сокол, смотри. Вот собака, а? Сокол. Опа! А вот они, шестерочка, ребята, вот. Протянули. Чуть они вперед протянули. И сейчас вернулись все назад. Молодцы, блин. Вова, здесь 4 твоих, Любар. 4 твоих. А где вот это чужак, первый крымак? Вот он, чужак, крымак. И там сплошной еще
Вот тот темный сизый был. Вот. Пришли домой, молодцы, просто. Они протянули было вперед против ветра сильно, горою. Я их не мог поймать, потому что сильно высоко были. Но ветер, ребят, чтобы вы понимали, ну, почти ураган. Молодцы, смотри, ребята, дома. Красавцы. Я очень рад, молодцы. А рыжая, помнишь, я говорил, что последняя садится? Вот она последняя и села. Так, чтобы вы понимали, вот я вам сейчас покажу. Смотрите, какой ветер. Вот. Что он, деревья как дует. Провода гудят. В городе с тополей ветки ломаешь. Но я еще раз повторяю, я люблю в такой ветер гонять голубей. Так, у меня еще там, вот скажу, вот в этой стороне покажу. Вот у меня еще в этой стороне, вот там. Вот. Но они уже сели там, голуби. Упирались, барахтались и вот там на краю поселка они сели все-таки. Вот, не получилось у них выгрести. А троечка пришла, троечка выгребла, пришла, молодцы. Вот. И черный кавальерин голубь, красавчик, просто молодец. Вот. Я довольный. Вот они, голубки. Дома, вон прилетела, крыма, глянь. Аж крылья бедный трошки расставил на ветер. Вот. Он, сейчас покажу, вот этот чужак. Сейчас, вот этот чужак, он, смотри, крымак, он аж крылья бедный расставляет. Он никогда так не летал. Это чужак, во, рядом твой сидит. Вот, чужак так никогда не летал, видно. Он в шоке. А вот черненький, это кавальерин. Вот. Молодец, тоже разлетался. Я ему парочку найду, поведу по нему голубей. Чтоб память была. Хочу просто еще добавить то, что в такой, видите, ураган красивых полетов не будет, ребята. Вот. Но я люблю гонять в такой ветер, потому что голубь крепнет, набивает крыло в такой ветер. И вот его задувает где-то или где, вот мозги набираются. Вот видите, вернулись домой. Прошли наперед, уже много прошли наперед. Поднялись горой, высоко поднялись они. И прошли наперед. Пришли, отлично. Так я их не видел, они так ушли туда, в голубое небо, я их и не видел. Настолько уже ушли. Вот. И сейчас все шестеро только дым и дома выпали. Класс. Опа, идет еще какой-то, идет, смотри. Сейчас покажу, какой идет. Смотри, уперся, тянется, сейчас. Это цементальная, по-моему, голубка. Домой. Цементальная голубка домой идет. Выгребла. Отлично, хорошо. Хорошо. Цементальная пришла. Ну вот видите, вот в принципе самые такие летчики, вот самые летчики, они дома. Все, вот они дома. Все остальные, где больше замешаны красивые голуби, вот по Каховке, все, они все там и выгрести, пока они в такой ветер не могут. Ветер стихнет, вот тогда начнут уже потихоньку приходить. И то, что придет. Ну, к сожалению, как-то так. А все вот летчики, вот она, вся эта птица, вот она вся дома. Так, ребята, ветер сильнейший. Вот, блин, сука. Чуть не сдуло. Стою на краю на самом. Так, пока я буду заканчивать, надо ехать в город, ребят. Потом приду с города, покажу еще. А вот, ребята, вечер. Уже где-то начало 8 или... Сейчас надо на телефоне посмотреть. Или 7 часов, или начало 8. Значит,
Я приехал после обеда в 3 часа. Голуби все уже были. Со вчерашних полетов даже не пришел тот крымак Каховский, но он тоже был. Он уже был. А сейчас вот вышел кормить и как вчера опять погнал. Но сейчас ветер послабее идет. Вот, голуби чуть-чуть протянули. Чуть-чуть протянули голуби. Ветерок идет послабее. О, трошки задул. Трошки задул. Чуть-чуть бы посильнее было бы. Ой, вообще великолепно. Чуть-чуть бы посильнее. Ветерок было бы великолепно. Ну ничего. Сегодня, я же говорю, что по дню. Тогда голуби покрылись. 6 штук покрылось. Вот те первые, что я 3 кинул. Вот. Потом еще 3. Они покрылись, голуби. А остальных подсдуло. Ну сильный очень, ребята, очень сильный был ветер. Вот. И тех подсдуло. Но все, видите, все дома. Все дома. Голубое небо было. Я вот это переживал за тех, которые покрылись. Я за них переживал. Сильно. Нет, ничего. Тьфу-тьфу-тьфу. Все дома. Вот сейчас стоят все. Вот четко сейчас над голубятней. Аж шею ломаю. Снимаю их. Четко стоят над голубятней. Красиво. Класс. Отлично. Великолепно. Великолепно. Конечно, такого кайфа не ловлю, когда снимаю на камеру. Почему сейчас я редко стал снимать? Потому что хочется... Для чего я держу и гоняю? Чтобы самому побалдеть. А когда на камеру, то такого кайфа, конечно, уже не выхватываешь. Неудобство идет. То уже потом, когда на компьютере смотрю. Но то не то, ребята. Вживую все-таки лучше всего смотреть на голубей. Молодцы. Отлично. Спасибо, что пишете комментарии, ребята. Огромное всем большое спасибо. Спасибо, что поддерживаете. Я вот так скажу, нам это сейчас здесь очень-очень важно. Тяжело. Тяжело, конечно. Я что-то эту неделю вообще подкис, не знаю. Наверное, как-то морально я уже подустал, наверное. Ну ничего, прорвемся. Прорвемся, ребята. Киснуть не будем. Прорвемся. Блин, какая красота. Как вот это вот. Блин, балдею от этого, а. Просто класс. Просто класс. Молодцы, голуби. Ну, слава богу, ребят, сейчас выше не идут, видно, вечер. Вот. И они сейчас выше не идут. Я переживал, что задираться будут. Нет. Молодцы. Молодцы. Вот стоят над голубятней, четко над голубятней. Отлично. Блин. Уже шея и спина болит прогибаться. Ветер вообще, ребята, почти стих. Начали сразу... О! Чуть-чуть такой небольшой порывчик. Голуби начали чуть-чуть проходить. Капельку начали проходить. Ветер вообще ослаб. Вот видите, троечка пошла сдавать назад. Голубятник. Правильно, молодцы его. Голубятник. Сейчас все пойдут. Вот он, заткует.
Красота. Красота. Эх. Самое главное, знаете, как есть с кем молодежь догонять. О, видите, пошли. Эти назад сдавать, потому что проходит голубятню, видите. Все, ветер почти стих. Вот, и начинается маленький бальдерьер. Вот так, сейчас надо голубятни станут опять. Вот так, вот так. Вот так, надо голубятни уже опять стали. Почти стих ветер, ребята. Вот два еще там есть вот впереди. О. Эти все здесь. О. Сейчас покажу. Вот. Эти сдали. А вот. Там вот есть сзади уже. Готовится на посадку идти. Вон голуби. А эти тут еще. Вон троечка стоит. Сейчас. Где? Вот троечка стоит. И капелька вот протянула. Вот еще троечка стоит. Ну почти ветра нет, ребята. Почти нет. Вот сейчас они соединятся. Сейчас они соединятся. А вот. Красавцы мои. А-та-та-та-та. Вот когда, да, уже идут на посадку, самая такая раскрывается голубь, крылья, так красиво. Некоторые считают, что голуби вообще должны вот так вот все время летать, блядь, ребята, ну это маразм. Вот так, все дома. Эта шестерочка вот стоит с небольшой протяжкой. Вот с небольшой протяжкой эта шестерочка стоит. С небольшой протяжкой. О, чуть-чуть начал дуть ветер. Начал дуть. Угу. Вот. Подошли немного задом. Подошли. Вот примерно они на такой высоте, ребята. Красная белохвостая снизу. Чуть-чуть снизу она стоит. Давайте, ребятки мои хорошие, давайте, молодцы. Все, эти надо голубятни. Так, красная вот села. Красная села. Володя, это твоя, вот, Любар. Твоя. Вот, осталась пятерочка в оре. Вот. Осталась пятерочка в оре. Не знаю, вам слышно, нет? Сейчас канонаду. Сейчас руку вытащу. Ай. Это один вышел покормить голубей. Ай-яй-яй. Но оно сейчас как раз вот эти вот ветра перед Пасхой. Вот. Ветра вот такие классные идут. А потом еще должно быть примерно недельку дуть перед... Он слышно вам как? Сейчас где-то пролет будет, выход оттуда, с левого берега. Сейчас где-то будет пролет. Где-то далеко полетело. Ага, вон, туда дальше.
Ахнуло. Опять, видите, начинает немного протягивать. Ну, ветра нет. Нет ветра. Вот они задом задут. И опять пошли. Ага. Вот, поймал. Поймал. Вот они, я же говорю, что то подойдут голубятни, сдадут назад. А потом начинают опять проходить. Но садиться не хотят пока. Нету ветра. Но, видите, небольшой все-таки ветерок есть, потому что круги не делают. Так бы вообще переться не на что было. Вот. Наверное, еле-еле ветерок есть. Трошки подзадрались. Немного подзадрались. Кепка мешает. Здесь получается... Ой, сейчас найду. Блин, пошли задираться наверх. Пошли вверх. Здесь, Володя, Любар, рыжая твоя, серый твой, крымак твой. Крымак твой. Вот. И, по-моему, там сплошной остался этот самый сизый вот этот мой. Темный, который, помнишь, я тебе говорил, полосатый. 3 твоих и 1 мой выводной. Это они. Опять сдали, сейчас стоят над голубятней, ну так чуть-чуть, капельку так в сторонке. Но трошки поднабрали. То было подсели, а сейчас опять поднабрали. Вечерние покатушки называется. Днем, конечно, видите, съемка не получилась гона, потому что ну сильный ветер. Рыжая, как всегда, в сторону отошла. Нет, это не рыжая отошла в сторону, это, по-моему, серенький отошел в сторону. Потому что те пошли в гору, задрались, те чуть подсдали, и они были высоко, а на голубом небе, ребята, ну, поймать это просто сложность. Огромная сложность. Поэтому, что получилось, то снимал, то уже не обессудьте. Как было, так было. Вот молодцы. Вот молодцы. Ну вот эта четверка, там еще был, вот это самая ярая. Вот она такая самая ярая. Вот. У них еще был была пятерка, был еще красный белохвостый голубь с ними тоже. Но тут похлеще всех был такой. Но его сожрал ястреб, к сожалению. Думал я уже в маточник его оставлять. Так он великолепно летал. Ну и, короче, долетался. Вот сейчас вот они стоят на одном месте. Ни вправо, ни влево. Вот, тупо стоят на одном месте. Вот открыл. Что тут? А, тут стриж пролетел. Сегодня, кстати, днем и этот самый сокол летал. Но не брал. Слава богу. Такой мимо пролетел. Поморозился. И полетел мимо. Вот опять начали проходить чуть-чуть. Ага, смотрите. А я думаю, что такое? Чего они так чуть начали проходить? А у меня здесь 2 голубя. Сейчас вот. Подорвали с вышки. Вот. И вот тоже ветра нет, и пошли наперед. Видите? И эти ж обалдуй хлоп сразу за ними протягивать.
и подсаживаются к ним. Все, начали подсаживаться к ним. Вот почему вот это там, по-моему, желтопоясый сплошной и сизый. Вот это желтопоясом там каховская кровь есть. И в том сизом есть каховская кровь. Вот они высоко не идут. И тех, видите, сразу подсаживают. И долго они не летают. И мешают этим летунам. К сожалению. Сейчас вот эти еще могут, смотрите. Сейчас вот это, они сейчас еще, вот этот гад может еще там сесть. Вот желтопоясы. Потому что там мозга, к сожалению, не сильно. Ем. Вот он. К сожалению, там мозга не... Да, он уже мастерит, кстати, упасть. Смотри. Не, эти хоть за ним не пошли. Все голубятни. Так, это... Какой? На компьютере посмотрю. На посадку идет. Стоять. И они уже вот, да, подсаживаются. Сейчас будет уже садиться. Будут садиться. А желтопояса видели, там сел. Так, эти два сверху вот тоже к ним уже подсели. Сейчас буду уже садиться, ребята. Да и слава богу, я уже устал, честно. Стоять. Стою на крыше на голубятне. О, начал тихо. И начал ветерок чуть-чуть подзадувать. Вот смотри, рыжая опять садится последняя, видишь? О, вот он, а все равно последняя сел. Ну что, друзья, голуби все. Ну, один тут сидит рядом. Выход. Выход где-то летит. Не сюда, далеко полетела. Сейчас будет где-то гукнет подальше. О! Слышно было, не? Значит, получается так. Один кырмак я не погнал, вот этот Каховский, я его не погнал, он сидит внизу. Да, вот. Курсак на чердаке. А, вон он, Каховский ходит. Сейчас я вам сниму. Вон он, видите? Вот он, Каховский ходит. Прилетел. Курсак сидит на чердаке. Курсак сидит на чердаке. И вот это тут рядом на хате сидит еще один. Не знаю, вот вам видно, нет? Вот там за деревом, он на крыше он сидит. Желтопоясый голубь. Желтопоясый голубь. Ну там каховская кровь в нем, да. И один там. 20 штук, все дома. Ну, не считая этого дурака, который сидит сейчас на крыше у соседа. Ну, он куда денется, сейчас пролетит. Сейчас только начну кричать гуля-гуля, кормить, он прилетит. Все, ребята, спасибо всем, кто смотрит, спасибо всем, кто пишет, спасибо всем, кто поддерживает, кто переживает, всем адекватным людям, всем адекватным голубеводам, ребята, гонщикам обязательно. Гоняйте голубей, любуйтесь полетами, общайтесь друг с другом, будьте, естественно, уважайте друг друга. Опять выход сейчас. Короче, надо идти кормить. А вот оно. А вот он, пока я говорил, вот он прилетел садиться. Вот он. Все. Я говорил, что сейчас будет дома. Вот он прилетел, сел. Ого! Чем-то тяжелым гупнуло, аж задрожала эта голубятня.
Все, ребят, всем пока.